на прошлой неделе была отработка города Желтых Вод. Тут это ни с чем не связано, просто отработка. Были преданы, до нас присланы преданные силы, силы Беркут, управление уголовного розыска, управление БНОН, незаконного оборота наркотиков. Отработали в ходе отработки, этой составили, раскрыли даже. Ранее совершенный грабеж, вещественные доказательства изъяты. Будет привлекаться к ответственности к уголовным гражданам. Берку там был изъят кастет у гражданина, ну, у гражданина рода Желтых Вод, со стороны там, административного протокола. В принципе, нормально сработали, в течение полдня наработали какие-то материалы и уехали. В прошлую неделю часть работала в таком напряженном режиме. У нас достаточно много больных в стационаре. На 195 койках у нас находится 205, 210, 203, по вот среднему больше 200 больных. Остаются кардио, кардиологические заболевания. У нас на сегодня 9 инсультов и 8 инфарктов. Все равно продолжается поступление больных с гипертоническими кризами и с инсультами. ЧП никаких не было. В плане прививок вопрос, который стоит всегда. Был наш снабженец Днепропетровский, заезжал на склад, сказали, что будет поступление только через неделю. На следующей неделе будет поступление. Какую вакцину, пока не знаем. Но БЦЖ вроде не ожидается. У нас есть профилакторий, который работает. И якобы, я говорю якобы, употребляю слово для того, чтобы или подтвердить, или развеять ну, те сомнения, которые у них есть на зимний период планируется, ну, будем так говорить, закрыть, лишить отопления и так далее. Значит, так это или не так? И понимают ли технические руководители, что та аппаратура, которая есть там, значит, профилактории, минус 8, минус 10, которая будет, будет значит, в здании, значит, она просто не выдержит, она поломается, и никто ее больше не восстановит. Спасибо. Вопрос этот ставился, уже мы, раз, он разбирался в течение месяца. Я, к сожалению, на сессии не была, я была в отпуске. Но уже сессии вынесено решение о его закрытии. Шел вопрос о том, что он у нас, профилактории, он финансируется только за счет радиационной защиты населения, за счет этих финансов. И учитывая, что повышение цен на отопление, на воду, получалось, что уже с 1 ноября его нужно закрывать, потому что финансирование на него Действительно, денег деньги программные и денег нет. И самое интересное, что мы еще не знаем, на следующий год нам вообще программу дадут или не дадут. Мы не знаем еще пока. Слава Богу, в этом году удалось отстоять и дали нам программу только, скажем так, на социалку. То есть урезали половину той программы, которая должны были бы были давать с этого самого. Это же госбюджет. И вот на сегодняшний день, да, с учетом повышения цены и всего остального прочего, мы уже остановились, у нас уже денег нет. Вы сами отлично знаете, в том году вы консервировали детский дом, да? То есть выкрутили пробки, продули, все нормально, все хорошо. Тут то же самое, значит, комиссии работали, определялись, но другого пути на сегодняшний день нету. То, что там... А? Но давайте скажем так, тут то же самое, если это касается столовой какого-то там мармита, электроплиты или чего-то, она выдержит и минус 25, да, а физиоаппаратуру в крайнем случае, значит, ну, можно будет вывести в то помещение, допустим, медсанчасти, где у нас будет плюсовая температура, где будет отапливаться. А весной, дай бог, все нормально, сказать, дадут программные деньги, мы опять откроем санаторий. Значит, обслуживающий персонал не пострадает. Они на полгода уйдут на биржу, будут получать там деньги, и с весны опять пройдут и будут работать. По вопросам экономики. На 1.09.2015 года задолженность по составляет 16 миллионов 92 тысячи гривен. Уровень проплат 24%, но если учесть, что уже почти полмесяца, то это очень низкий уровень проплат. По зарплате задолженность 631 и тысячи гривен. Задолженность бюджета по льготам 105 и тысячи гривен. По субсидиям 522 и 9 тысячи гривен. И 3 миллиона 61 тысяча, это задолженность по местному. бюджету. Покос трав максимально. То есть я просил возле 35-го садика. Сейчас все силы брошены на то, чтобы ветки, которые бралом, частично отвалил. И они сейчас висят, выражая здоровье граждан. Этим вопросом сейчас у меня занимаются все. Все силы брошены именно на это. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме. На предприятии подписан акт готовности теплового хозяйства, утвержден в Государственной службе энергонадзора. Значит, мероприятия по подготовке к зиме, те, которые мы планировали и были приняты на уровне исполкома городского совета, на сегодняшний день выполнены в полном объеме. Мы готовы отчитываться на заседании исполкома по данному вопросу. Значит, у нас очень большая задолженность как совхоза Желтореченского, так и совхоза Петровского, Кировоградской области, Петровского района. Значит, все решения судов приняты, там задолженность более миллион восемьсот тысяч. В пятницу ко мне приезжал первый заместитель главы рай администрации, депутаты рай районной рады, значит, ну и руководство этого населенного пункта. На сегодняшний день казначейство по нашей, по поданию нашего предприятия, по тем решениям судов, которые есть, арестовало счета этого населенного пункта. Поэтому они на сегодняшний день... Проявляя, так сказать, добрую волю, вот, обратились к нам за рассрочками по данным суммам. Будем рассматривать эти вопросы, будем принимать решение, выходить на суды для того, чтобы дать возможность этому населенному пункту в то же время осуществлять хозяйственную деятельность, но и платить, естественно. Потому что до этого те договоренности, которые у нас были и с главой обл. администрации сегодняшним, Значит, и с руководством рай-администрации они не выполнялись стороной Кировоградской области. КП «Желтовская теплосеть» продолжает работы по подготовке к отопительному сезону. На текущий момент с этой, с этой недели в режим пятидневной рабочей недели переводятся 4 аварийные бригады, которые выполняют работы по ремонту городских тепловых сетей. Остальные службы предприятия продолжают работать в режиме четырехдневной рабочей недели. Основными проблемами является сейчас выплата заработной платы. На текущий момент не выплачено еще 416 тысяч за прошлый месяц. Суточные платежи составляют от 5 до 8 тысяч. То есть без финансовой поддержки города предприятие не сможет выплатить заработную плату. Кроме того, необходимо приобрести на сумму порядка 150 тысяч гривен химреагентов для начала отопительного сезона. Понятно, что без химреагентов химвода не запустится, начало отопительного сезона невозможно. По поводу взыскания долгов бюджетной организации практически полностью рассчитались, там незначительные суммы есть. Основные долги все равно в любом случае составляют население. Работа юридической службы киевской как бы, не очень существенно повлияла на погашение долгов. Поэтому на текущий момент нами составлен список 1200 абонентов предприятия, которые имеют значительную сумму задолженности. И предприятия начинают выставлять судебные иски с учетом инфляционных потерь взысканию через судебные органы. Еще раз напомню, инфляционные, учет инфляционных рисков в судебных исках предприятия повышает стоимость задолженности на сумму там порядка 60-70%. Чтобы люди потом не удивлялись, откуда у меня там было 10 тысяч, а вдруг получилось 17 тысяч долга по решению суда. Это именно отсюда будет истекать. Кроме того, сейчас заканчивается разработка компьютерной программы, которая в течение отопительного сезона будет в автоматическом режиме начислять инфляционные затраты на текущие счета. По подготовке к отопительному сезону тест готова 100%. То есть котлы у нас отремонтированы, проведены испытания. Сети тест полностью готовы. Там сетевая группа, электрическая часть готова. Вопрос в настоящий момент осталось порядка 15 порывов, тех, которые уже выявили по городским тепловым сетям, На чем работают 4 аварийные бригады. 15 октября сети будут готовы. Вопрос поставки газа, я думаю, это будут вопросы больше политического уровня. 12 вересня місто жовті води святкувало День фізичної культури і спорту України. В рамках цього свята, дякуючи ДП Схід ГЗК» та східній об'єднаній організації профспілки, на базі фізкультурно-здоровчого центру проведено останній етап спартакіади підрозділів схід ГЗК» по шести видам спорту: мініфутбол, волейбол, настільний теніс, стрільба, доміно, гирєвий спорт. Участь прийняли 193 особи та змагання для всіх бажаючих учасників шахи та дартс. Дякуючи дитячо-юнацькій спортивній школи відділу освіти. На базі Залу Будівельник проведено День відкритих дверей відділення боротьби. На базі фізкультурно-здоровчого центру проведено День відкритих дверей відділення легкої атлетики. Пройшли змагання з футболу на Кубок обласної федерації футболу. Дякуючи мотовелоклубу Ювілейний, проведено змагання з фігурного водіння велосипеду. Дякуючи громадській організації «Синергія» організовано та проведено змагання з Боча спільні. Спільні змагання для людей з обмеженими можливостями та місцевих чемпіонів переможців з боротьби. Згідно рішення виконавчого комітету Жовтоводської міської ради від 3 вересня 2015 року номер 428 за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм, високі досягнення в підготовці спортивних резервів, особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту в місті та знагоди Дня фізичної культури і спорту України. Почесною по грамотою виконавчого комітету Жовтоводської міської ради нагороджується старший тренер-викладач відділення боротьби дитячої юнацької спортивної школи відділу освіти Шутенко Євген Анатолійович. Тренер-викладач відділення боротьби дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Сігарьов Олександр Олександрович. тренер-викладач відділення боротьби дитячо-юнацької спортивної школи відділу освіти Дурнів Микола Викторович. Спасибо вам большое, значит, еще пожелать, скажем, здоровья, благополучия, еще многих-многих лет работы для блага Желтоводской детворы, для блага города Желтой Воды, и чтобы то знамя, которое они, сказать, подняли высоко ту планку и дальше, сказать, несли и, у, и приумножали. Спасибо им большое. С сегодняшнего дня значит, к нам заезжает значит, дорожная фирма значит, «Днепродор», которая значит, выиграла тендер по области значит, на укладку, то есть на ремонт дорог укладку асфальтового покрытия. Значит, на город выделено 3 миллиона гривен для этих работ. Значит, это значит, будут ремонтироваться улицы Писелет Комсомола, улица Франко и улица Маяковского. Я бы попросил с пониманием отнестись всех жителей города потому что сказать, будет перераспределенный поток транспорта, движение транспорта и маршрут, движение маршру, значит, маршрутных автобусов по-другому. И есть определенный договор у нас значит, с работниками госавтоинспекции. То же самое, максимально помогать и содействовать данной фирме, чтобы они в кратчайшее время закончили выполнение работ и уехали. То есть по, по предварительным э, договоренности, значит, э, эти работы составят, значит, от там 5-7 до, ну, до 10 дней, не больше. То есть я, я надеюсь, что в середине следующей недели работы закончатся. Контроль будет осуществлять, значит, область но, естественно, сказать, и мы своими силами, значит, ЖКХ тоже самое будем осуществлять контроль. Значит, чтобы понятно было, цены ямочный ремонт. То, что было несколько лет назад, когда там с Никополя или откуда приезжали там два Бойца с лопатами, какие-то тракторные, понятные, и все. Значит, это солидная фирма, значит, нас состоит из трех фирм. Значит, здесь и польская есть сторона, значит, и две, две украинские фирмы. У них свой значит, асфальтовый завод, своя, своя дробилка, своя вся техника. Что понятно было, значит, они могут стелить улицы от 4 метров шириной, допустим, до 18-20 метров шириной. То есть выполнялись работы, эта фирма выполняла работы как в Днепропетровске, так в Харькове, так и в других, других многих городах. Но я думаю, скажем, когда фирма заедет в город и будет работать, у нас будет возможность пообщаться и познакомиться. То есть должно быть все нормально.